Привет, ребята, всем привет. У нас зима. Целую неделю идет у нас снежок, потом снова плюс, потом морозик, снова снежок и снова плюс. Оттепель. В общем, интересно на дороге передвигаться. Да, проверить свою резину. Привет, красотка. Да, кстати, о резине. Сейчас я покажу шипы те, которые я ставил. Все на месте, не выскочили. Так, ну я сейчас покажу здесь, которые видно шипы. Вот шип. Вот шип. Так, это стоят все старенькие. В общем, ребята, что я ставил, ну и так бывало, я поглядывал на задних колесах, на передних, все шипы сидят. Старые бывают выскакивают, появляются там дырочки, смотрел. То есть все эти шипы, которые я устанавливал, я не потерял. Да, а старые, которые стояли, ну, возможно, там где-то я буксанул, бывало такое на асфальте, или резко притормозил. Вот, и они выскакивают. Особенно шипы не любят, когда ты паркуешься, бывает, на месте стоишь и на асфальте ты колесами крутишь. Вот в таком положении, как правило, часто шипы и выскакивают. Другое колесико. Шипчики тоже стоят. Вот они новенькие, вот они новенькие шипчики. Все на месте стоит хорошо. Ничего не выскакивает. Когда резину дошиповал, на дошипованной резине я заметил разницу. Пятую зиму катаю на своей резине. И на четвертой зиме уже, получается, я ощущал, что шипов не хватает. И как-то, но нагребла резина, но чувствовалось, что все-таки шипов не хватает. Нету такого хорошего зацепа. Дошиповал, прикатал шипы. И, знаете, снова такое ощущение, как будто я поставил новую резину. Но все-таки я заметил разницу. Да, я не придумываю ничего, разницу я заметил. Так что на самом деле я рад своему результату, что у меня получилось их поставить, и все работает. Они на месте, и они гребут так, как надо. Речь пойдет не о резине, но я сейчас добью темку. Мне один из подписчиков писал как-то, говорил, что у меня резина неправильно стоит. Он, наверное, ну я так подозреваю, обратил внимание, что вот указатели, да, направление, то есть получается, как бы она идет на увеличение, и что получается, резина должна смотреть в другую сторону, рисунок. Но он, наверное, не заметил, что вот та стрелочка, которая указывает направление движения, вот она. Вот, так что бывает и такое, но это ничего страшного. Вот, так что резина у меня стоит, дорогой друг, по направлению движения. Вот, речью я хочу завести о щеточках. Катаюсь я, кстати, вот машинка грязная у нас, да, я повторяюсь, оттепель плюсовая днем, ночью к нулю, и на дорогах лужи, да. Катаюсь, и вдруг у меня, в общем-то, щеточки-то начинают поскрипывать, когда понижение температуры. И решил все-таки я щеточки поменять. И не знаю, какие поставить. Изначально я горел желанием на зиму поставить специальные зимние щетки. Вот, чтобы они не замерзали. Друзьям своим сказал. И тут меня мой друг, в общем, меня отговаривает. Говорит, не покупай их, потому что я себе их ставил. А также они заскрипели, замерзают. Практически все то же самое, что и на обычных щетках бескаркасных или каркасных щеток. То есть разницы по сути никакой. И тут я такой сразу, вау, как-то у меня и желание отпало их покупать. Переубедили, в общем, меня. И решил я купить бошевские щетки, неизменные, так называемые, да, щетки, которые я всегда покупал. Ну, почему я их стал покупать? Потому что начинал я с дешевых щеток. Зайдешь в строительный магазин, и, как всегда в обычных магазинах, ну или где-то еще в больших крупных гипермаркетах, есть автовитрина, да, там автомобильный какой-то отдельчик, и куча всяких щеток, там от 200 рублей начинает, или даже от 150. Вот, и там до 1000, наверное, рублей. Разные бренды, разные производители.
И ну, красивые упаковки, как обычно написано, что с графитовым напылением, они не шумят, долговечные там, да, то есть ты клюешь на красивую упаковку, на то, что написано, да, но ведешься по факту, доверяешь производителю, ставишь щетки и сразу же расстраиваешься. И так получается, несколько раз я пролетел с этими щетками, покупал там несколько раз дешевые, и не получил я результата желаемого. И, в общем, все-таки я сказал себе, что больше дешевого ничего покупать не буду. Буду покупать только Bosch. Как-то в магазин один заехал, и бошевские щетки, они там стоили, по-моему, за 1000 рублей бескаркасные. И я по акции взял за 800. Я поставил, и, к моему удивлению, я был весьма ими доволен. Они меня порадовали в плане шумности, они были нормальные, их не слышно было, ни скрипа, ничего там, да. И мне нравилось, как они чистили. Вот, я на них покатался год, ребята, покатался. Зиму, лето, то есть эксплуатировал как надо. Полностью меня устроили. Ну, они огрубели, от них появлялась черная уже пыль на крыше. Решил я снова купить бошевские щетки, только уже получилось не по акции, там 1000 рублей за щетку. Купил, поставил. И при включении щеток я сразу же был удивлен, они заскрипели. Заскрипели противно просто, да. Чистили хорошо, но противный звук. Я думал, ну может притрутся. В общем, я месяц потерпел, все. И я их снял и закинул. Просто не стал ими пользоваться. Отдал деньги, неплохие деньги за щетки. И, в общем, не получил желаемого результата, да. И снова я вернулся к дешевым. Заехал в один магазин. Хороший был продавец-консультант, мы с ним там разговаривали, так побеседовали. И он мне предложил все-таки одну щеточку. Мне посоветовали приобрести вот такие щетки. То есть AVS Optimal Line. Она всесезонная, идет щетка стеклоочистителя. Сделана в Китае по немецким технологиям, с графитовым напылением. Вот. Ну, то же самое написано, что долговечная, не шумит. Ну, ребят, я, в общем, поставил. И, знаете, я был удивлен. Удивлен тем, что как она себя показывает. Ну, во-первых, мне понравилось, что у нее крепление такое достаточно плотное, да, то есть она ни влево, ни вправо никуда не шатается. Если, знаете, бывает покупаешь дешевые щетки, она как-то так влево, там вправо ходит. А здесь крепление такое достаточно плотное. То есть это мне очень понравилось. Сама щеточка, да, она такая мягенькая. Вот, и все-таки я купил. Вот, кстати, старая, видно, как она мажет, да. Вот, и как новая чистит. Это, кстати, бошевская щетка. Так называемая старая, новая. Месяц щетки. И уже скрипит. Вот надпись Bosch. Она не видно вам. Да, единственное, что мне не нравится в этой щетке, что когда она возвращается, полосочку оставляет с водой. Вот она видна. Вот так вот. На бошевских щеток такого не было. В принципе, я ими доволен. Хорошо чистить, нормально. Вот. В отличие от той щеточки. Ну, мне нравится. Так что, ребят, вот так вот я снова вернулся к дешевым щеточкам. Мне очень даже интересно узнать, ставите ли вы на зиму зимние щетки и на каких вы катаетесь. Может, вы знаете, какие очень хорошие щетки, недорогие, или вы покупаете дорогие, не изменяете своему товару, качеству, бренду. Посоветуйте, кто что ставит. Я зимние щетки никогда не ставил. Мне очень даже интересно услышать ваше мнение. Ну все, ребята, я поехал домой. Берегите себя. Не спешите, пришла зима. Удачи вам на дорогах. Всего доброго. Пока-пока.